Табун быков встретил на дороге одинокого плачущего мальчика, но то, что произошло дальше, заставило всех местных жителей разрыдаться. Маленький мальчик по имени Ричард сидел на пустынной дороге и без остановки плакал. Его лицо было испачкано пылью, а одежда была старой и местами порванной. Холодный ветер обжигал его кожу, делая одиночество еще более невыносимым. Вокруг простирались бескрайние поля, и с каждой минутой страх сжимал сердце Ричарда все сильнее. Он громко звал родителей, но его голос тонул в вечерней тишине. Дорога была пуста, и никто так и не пришел ему на помощь. Ричард был совершенно растерян и не знал, что ему теперь делать. Внезапно он заметил вдали небольшой табун быков. Сначала они казались маленькими точками на горизонте, но животные быстро приближались к Ричарду. Мальчик затаил дыхание, надеясь, что эти величественные животные не причинят ему вреда. Его сердце бешено колотилось в груди, когда он видел, как их силуэты становились все больше. Ричард невольно отступил на шаг в сторону, сжав кулаки от страха и напряжения. Однако быки замедлили свой ход и осторожно подошли к мальчику. Их уши были насторожены, и они внимательно наблюдали за человеком. В воздухе повисла тишина, нарушаемая лишь звуками их дыхания. Один бык тихо фыркнул и осторожно шагнул вперед. Его большие глаза оказались очень умными и спокойными. Подойдя ближе, он мягко прикоснулся к мальчику своим влажным носом. Ричард затаил дыхание, наблюдая за каждым его движением. Его страх постепенно сменялся любопытством. Он протянул руку и осторожно погладил быка по морде. Его пальцы скользили по гладкой шерсти, позволив Ричарду забыть обо всем, кроме этого волшебного момента. Быки окружили Ричарда плотным кольцом, словно защищая его от любых возможных опасностей. Один из быков тихо заревел, и этот звук эхом разнесся по ночной тишине, заставив сердце Ричарда забиться еще сильнее. Удивленный мальчик стоял в центре живого круга и впервые ощущал невиданную ранее защиту, исходившую от этих быков. Когда температура воздуха резко упала, быки начали двигаться, и Ричард хоть и сильно замерз, но последовал за ними, так как ему больше некуда было идти. Его ноги дрожали от усталости и холода, но он упорно продолжал идти. Он спотыкался о камни и корни деревьев, и в какой-то момент ему показалось, что он больше не сможет сделать ни шага. Быки, словно ощущая его слабость, медленно шли впереди, чтобы мальчик смог их догнать. Они привели его к небольшому старому сараю, который стоял в окружении высоких деревьев. Доски сарая были потрепаны временем, и при каждом порыве ветра здание скрипело, словно живое. Внутри было темно и пахло старым сеном. Ричард нащупал охапку сена и опустился на нее, чувствуя, как его замерзшее тело с трудом расслабляется. Он свернулся калачиком и зарылся поглубже в сено, изо всех сил стараясь согреться. Быки устроились рядом с мальчиком. Их тихое фырканье и дыхание успокаивали его. Но страх одиночества все еще не покидал Ричарда. Он долго не мог уснуть, прислушиваясь к каждому шороху. Казалось, каждый звук в темноте скрывал угрозу, и только стоявшие неподалеку быки давали ему ощущение безопасности. Ранним утром Ричарда разбудил звук шагов. Мальчик сразу открыл глаза, его сердце снова тревожно забилось. Это был пожилой фермер по имени Джон, который пришел проверить своих быков. Увидев маленькую фигуру среди животных, он остановился в изумлении. «Что за чертовщина?» — пробормотал Джон, глядя на мальчика, который мирно спал на стоге сена рядом с быками. Фермер осторожно подошел и наклонился над Ричардом, легко тронув его за плечо. Мальчик вздрогнул, а его глаза наполнились страхом, но, увидев перед собой добрые глаза старика, он почувствовал облегчение. Джон увидел, как маленькие руки Ричарда дрожат от холода и страха. Тогда фермер взял мальчика за руку, говоря: «Все в порядке, малыш, ты теперь в безопасности».
Ричард смотрел на него с недоверием. Его губы подрагивали, но слова Джона звучали тепло и искренне. Джон отвел Ричарда к себе домой, где дал ему теплое одеяло и накормил горячим супом. Фермер с удивлением слушал, когда Ричард рассказывал, что его собственные родители оставили его на обочине дороги, пообещав скоро вернуться, но так больше и не появились. Джон посмотрел на него с грустью в глазах и решил, что пока будет заботиться о брошенном мальчике. На следующее утро фермер отвез Ричарда в местную клинику, где доктор Клара Томпсон осмотрела его и выяснила, что мальчик сильно истощен от недоедания и страдает от инфекций, вызванных недостаточным уходом за его ранами. Ричард стиснул зубы, когда доктор обрабатывала его раны, но не издал ни звука. Его лицо побледнело от боли, но он держался, не позволяя себе показать слабость. «Ему нужно много отдыха и полноценное питание», сказала доктор Томпсон с серьезным выражением лица, глядя на Джона. Джон кивнул, обещая сделать все возможное для мальчика. Он заметил, что взгляд Ричарда стал яснее, но в его глазах все еще таились следы пережитых страданий. Прошло несколько недель, и Ричард постепенно начал восстанавливаться. Он привязался к быкам, особенно к одному быку по кличке Гром. Каждое утро он выходил к нему и сидел рядом, наблюдая за его плавными, грациозными движениями. Иногда Ричард говорил ему о своих страхах, будто он мог его понять. Джон сразу обратил внимание, что мальчику очень нравятся быки, а значит, они смогут помочь ему поскорее восстановиться и набраться сил. Быки стали для Ричарда не просто животными. Они стали его опорой в мире, который так внезапно отвернулся от него. О Ричарде быстро узнали в городке, и многие местные жители начали предлагать свою помощь. Семья Уилсонов принесла одежду, а миссис Грин, бывшая учительница, начала заниматься с мальчиком, чтобы он не отставал по учебе. Но даже окруженный вниманием и заботой, Ричард все еще иногда просыпался от кошмаров, где он снова был один на той пустой дороге и громко плакал, но никто не приходил ему на помощь. Однажды ночью мальчик проснулся с криком, и Джон тут же прибежал к нему. Мальчик всхлипывал, прячась под одеялом, и Джон сел рядом с ним, обнял его за плечи и тихо шептал: «Ты больше не одинок, Ричард, я с тобой». В тот момент Ричард постепенно начал верить, что этот добрый человек действительно никогда не бросит его. Однако спокойная жизнь фермера и его необычного гостя вскоре была нарушена. Однажды утром на пороге дома Джона появились родители Ричарда в сопровождении полицейского. Они стояли на крыльце, выглядя измученными и усталыми. Мальчик замер, узнав их. Слезы выступили на его глазах, когда он увидел, как мать бросилась к нему с криком: «Ричард, милый, мы так долго тебя искали!» Отец стоял рядом, вытирая глаза от слез. Они рассказали полицейскому и Джону, что были вынуждены бросить Ричарда на дороге из-за того, что остались без жилья и денег. Родители полностью отчаялись, но надеялись, что кто-то пожалеет их сына и сможет позаботиться о нем лучше, чем они сами. Через некоторое время они пожалели о своем жестоком решении и бросились искать сына, как только исправили свое финансовое положение. Ричард внимательно слушал, что говорили мама и папа, и почти не двигался, глядя на родителей с явным недоверием. В его душе вспыхнула буря чувств: облегчение, гнев и замешательство. Ричард стоял между родителями и Джоном, не зная, что ему теперь делать. Сердце мальчика разрывалось от противоречивых чувств. Он все еще любил своих родителей, но теперь он нашел новый дом с Джоном и быками, которые стали его лучшими друзьями. Внезапно мальчик почувствовал, как Гром мягко прикоснулся к его плечу носом, будто напоминая, что он всегда будет рядом. Джон также не верил в добрые намерения родителей Ричарда, которые так жестоко бросили его одного на пустынной дороге. Из-за этого вскоре начался судебный процесс за опеку над Ричардом.
В зале суда мальчик рассказал судье, как быки нашли его на дороге, как Джон заботился о нем и как местные жители тепло приняли его и помогали ему. Голос ребенка дрожал, когда он говорил о звездочке, который стал для него чем-то большим, чем просто бык. Ричард говорил, что он не может уйти от него, потому что он спас его не только физически, но и душевно. Мальчик смотрел прямо на судью, и в его глазах читалась решимость не позволить никому отнять то, что он обрел рядом с этим добрым фермером и его быками. Судья внимательно слушала, а потом решила лично посетить ферму Джона, чтобы увидеть все своими собственными глазами. Когда судья приехала на ферму и увидела Ричарда, который проводил время с быками, ее сердце дрогнуло. Она наблюдала, как Гром подходит к мальчику и нежно толкает его носом, а он гладит его по морде и счастливо улыбается. Это было трогательное зрелище, и судья поняла, что их связь невероятно глубока. Остальные быки стояли вокруг Ричарда, как это было в первый раз, когда они окружили его на дороге, защищая одинокого мальчика. Эти животные словно понимали, что он был один из них, и не позволяли никому приблизиться слишком близко, если это могло ему навредить. Вернувшись в зал суда, судья объявила свое решение. Ричард останется с Джоном, но его родители получат право на регулярные посещения сына. Ричард был очень рад, что может остаться с Джоном и быками, но также обрадовался, что сможет иногда видеть родителей. Постепенно жизнь Ричарда стала налаживаться. С каждым днем мальчик становился все увереннее и сильнее. Ночные кошмары беспокоили его все реже, и он все больше наслаждался жизнью на ферме. Теперь, сидя вечерами на крыльце дома, мальчик часто смотрел на заходящее солнце и чувствовал, что здесь он наконец-то нашел свой настоящий дом. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Расскажите, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, то ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До свидания.